오늘 제목은요. 전도의 망대부터 만들어라 이런 말씀이죠. И сегодняшняя тема второго богослужения «Поставьте сторожевую башню проповедования». 왜 그 사도행전 1장 3절이 전도의 망대와 어떤 관련이 있을까요? И если так, то книга Деяния какое имеет отношение с сторожевой башней? 가장 중요한 건 뭐냐면은 하나님의 나라의 일이 반드시 이루어진다는 것을 알아야 한다는 거예요. Самое важное то слово, что нужно знать обязательно, что Божье Царство, оно свершится. 여러분 우리가 전도라고 하는 것은 이제 우리가 복음을 전하는 거잖아요. То, что мы говорим проповедование, это то, что мы проповедуем. 근데 전도를 하기 전에 복음이 전해지면 어떤 일이 일어날 것일까? 이거에 대한 확신이 먼저 있어야 돼요. Но до проповедования, до того, как мы это сделаем, у нас должна быть уверенность, что произойдет после того, как мы будем проповедовать. 근데 사람들은 흔히 복음을 전하면 그 다음에는 그냥 관심이 없어요. 뭐 되면 되고 말면 말고 이러거든요. 그럼 이 사람은 지금 굉장히 중요한 걸 놓치고 있는 거예요. И есть тот тип людей, которые упускают важное, не зная о главном. 그래서 우리가 먼저 생각할 게 뭐냐면 이 복음이라고 하는 빛이 증거됐을 때 어떤 일들이 일어날 것인가를 먼저 알고 있어야 돼요. И нам нужно заблаговременно знать, что произойдет после того, как мы будем передавать свет Евангелия, проповедования. 그게 바로 망대를 만드는 것과 같은 겁니다. И это одно и то же, что построить сторожевую башню. 그래서 먼저 일단은 우리가 요즘 계속 나오는 말씀 중에 이제 망대에 관한 얘기를 할 때 전제가 하나 있어요. И в последнее время мы же говорим о сторожевой башне. 누가 그걸 할 거냐는 거예요. Говорится, что кто будет это делать? 그것이 바로 복음이라고 하는 빛을 가진 사람을 통해서 시작된다라고 합니다. И все это начинается через того человека, который имеет Евангелие свет. 그래서 제일 먼저 생각할 게 뭐냐면 내가 누구인가부터 확인해야 돼요. Самое первое, мы должны проверить, кто я. 우리는 그리스도가 분명히 나에게 빛으로 나와 함께하는 사람들입니다. И мы те люди, которые сам Христос со своим светом пребывает 그래서 вместе с нами. 성경에도 너희는 세상의 빛이라 그랬어요. И в Библии написано, что вы свет этого мира. 그래서 여러분이 꼭 기억해야 돼요. 나는 생명의 빛이 함께하는 사람이다. Вы должны помнить, что я тот человек, который свет жизни вместе со мной пребывает. 그거는 하나님이 처음부터 약속한 거예요. И с самого начала Бог это обещал. 그 성령이 생명으로 우리와 함께한다 그랬잖아요. И говорится, что именно сам Дух Святой вместе с нами. 생명의 빛이 내 안에 들어온다 그랬잖아요. И говорится, что именно свет жизни во мне. 그래서 요한일서 5장에 보면 뭐냐면 아들을 믿는 자에겐 생명이 있다라고 И здесь говорится, что именно у кого есть Сын Божий, у того есть жизнь. 그러니까 여러분 스스로가 여러분에게 그런 생각이 나는 빛을 가진 사람이구나라는 것부터 시작해야 돼요. И вы должны начинать с того момента, что я, оказывается, тот человек, который имеет свет. 근데 이제 자기 자신이 빛이 있다는 생각을 못 하거든요. Но человек сам не знает того, что у него есть свет внутри. 거울을 보면 내 속에서 빛이 안 나거든. 그러니까 나 빛이 없는 줄 알아요. Смотря на зеркало, он не видит то, что свет светится, поэтому он думает, что у него нету света. 얼굴이 훈해지든가 좀 그래야 이제 빛이 나는데 그런 게 하나도 없을 수 있어요. И они думают, что если свет, то должно, чтобы зеркало светилось. 그 빛이라고 하는 건 뭐냐면 복음이라고 하는 것을 말합니다. Но мы говорим о том свете, который называется Евангелие. 이 성경 자체는 그냥 복음이잖아요. 근데 이 성경 자체가 사람한테 이렇게 던져준 성경 가져오라는 그 사람이 빛이 들어가는 건 아니에요. И Библия сама-то как является светом, но если его дать человеку, это не значит, что в него войдет свет. 이게 빛이 들어가려면요, 이 말씀을 믿는 사람의 입을 통해 전해졌을 때 들어갑니다. И этот свет Библии заходит к человеку только тогда, когда передается Евангелие. 그렇잖아요. 그러면 예를 들면 뭐 호텔마다 옛날에는 신약 성경 다 빛이 있거든요. 그러면 그 호텔 방에 다 빛이 있는 겁니까? Давно в отелях Новый Завет книжка лежала в каждом, но это что значит, что везде есть свет? 그러면 뭐 도서관 같은데 성경책 그 도서관에 빛이 있네 이런 겁니까? 그게 아니고요. 이 말씀을 믿는 자를 통해서 전해 들어가는 거예요. Или если в библиотеке есть книга Библия, это что значит, что там есть свет? Нет, только через человека, который верит. 그래서 여러분이 꼭 기억해야 돼요. 나는 이 생명의 말씀, 빛을 가진 사람이다. Вы должны помнить о том, что я человек, который имею жизнь и имею свет. 그래서 그걸 좀 확인할 필요는 있어요, 여러분이. 그게 뭐냐면 복음을 전해봐야 돼요. И вы должны это проверить, как вы должны проповедовать. 사람들이 한 번도 안 전해보고 내가 이제 빛이 있나 없나. 그걸 무슨 뭐 선무당도 아니고 그렇게 해서는 알 수 없어요. И человек сам не может сам проверить, есть ли у него свет или нету.
아니 복음을 내가 믿어. 그런데 한 번도 복음 안 전해봐요. 그런 빛이 있는지 없는지 확인할 할 길이 없어요. Если вы ни один раз не проповедовали, не пробовали, как вы можете проверить, есть свет или нету света? 그래서 한번 불신자에게 전해봐야 돼요. И вы должны попробовать неверующему человеку проповедовать. 물어볼까요? 난 불신자에게 복음을 전해본 적 있다라는 분 한번 손 들어. Поднимите руки те, которые скажут, что я проповедовал неверующему человеку. 의외로요. 아예 안 해봤는데 이럴 수 있거든요. И может быть так, что вы подумаете, что это не очень легко. 왜 안 했냐 그러면요. 그 사람이 막 받아들일까? 뭐 이래서 안 했다는 거예요. И почему мы говорим, почему вы не проповедовали? Они говорят, может этот человек не будет меня слушать. 그걸 뭐라 하더라? 쓸데없는 걱정이라는 거예요. Смотря на это, мы говорим, что переживания, которые не имеют никакой 그건 толку. 내 영역이 아니에요. И это не моя сила. 그건 하나님이 하실 일이지. И это дело, которое Бог будет делать уже. 나는 믿고 전하는 것이 내 역할이에요. Моя роль в том, что я должен верить и передать это. 그래서 제일 먼저 내가 복음의 빛을 가지고 있다라는 거에 확신이 있어야 됩니다. И первое, я должен иметь уверенность, что если во мне этот свет Евангелия, 그리고 나서 두 번째 할 게 뭐냐면 이제 이 복음이 증거됐을 때 하나님의 나라가 임한다는 것에 대한 확신이 있어야 돼요. и во-вторых, у нас должна быть та уверенность, что если у нас будет вера, и мы передадим, и на этом месте снизойдет Божие Царство. 그게 바로 전도 이전의 전도 망대라고 하는 겁니다. И это говорится сторожевая башня до проповедования. 이게 전해졌을 때 반드시 역사가 일어난다는 확신을 가져야 되거든요. И нужно, потому что иметь уверенность, что если когда это будет передано, то это обязательно будет исполнено. 그래서 우리가 기도하라는 거예요. Поэтому мы говорим, молитесь. 기도는 뭐냐면 그 마음의 문을 열게 하는 힘이 기도거든요. А что такое молитва? Молитва — это когда открывает сердце человека. 그래서 사도 바울이 전도 나가기 전에 기도 금식하며 기도하고 가고 그러잖아요. И апостол Павел до того, как шел на проповедование, он держал пост и молился. 사도 바울이 그러잖아요. 나를 위해 기도해달라 그러잖아요. И апостол Павел же говорит, помолитесь за 왜냐? меня. 전도의 Почему? 문이 열릴 수 있도록. Почему? Потому что чтобы открылись двери для проповедования. 여러분이 기도한다고 하는 것은요. 그 사람의 마음의 문을 여는 힘입니다. То, что вы молитесь, это означает, что у вас есть сила открыть сердце человека. 마가복음 9장 14절로 29절에 보니까 이런 말씀이 있어요. И даже от книга Марка говорится так. 귀신 들린 그 자녀를 데리고 와가지고 제자들한테 고쳐달라고 하니까 제자들이 막 안 되는 거야 이게 어떻게 해야 될지 모르는 거 막 다 예수님 같아. 예수님 어떻게 해야 됩니까 그러잖아요. Это когда ученики привели ребенка, который одержимым бесом, и сказал, что нам нужно делать. 그 예수님이 이제 그 귀신 들린 아이를 고쳐주고 하는 얘기가 있어요. И тогда есть слово Иисуса, которое сказал ребенку, который был одержим 기도 бесом, 위에는 이와 같은 일이 일어날지 않느니라. что кроме молитвы ничто не может помочь. 그러니까 우리가 기도를 한다고 할 때는 그냥 막연한 게 아니고요. 하나님의 나라가 임할 것을 믿고 하는 거예요. То, что мы молимся, это обозначает, мы молимся, и мы верим, что Божие Царство, оно свершится. 그게 전도 망대입니다. И это и есть сторожевая 아니, башня 그런 проповедования. 확신도 없이 어떻게 전해요? Как, не имея даже уверенности, вы будете проповедовать? 그러면 그 사람의 변화는 시간표 따라서 지금 당장 변화가 일어날 수 있고요. 한참은 일어날 수도 있고 그래요. И изменения у этого человека могут произойти спустя некоторое время или сразу же. 갑자기 생각났는데 이거 기억은 안 나요. 페어라고 그런 거 있더라고. 페어 아세요? 그 물고기? Знаете такую рыбу? 가뭄에 있잖아요. 그게 며칠 물 없이도 흙 진흙 속에서도 이게 진흙도 아니지 마른 흙 위에서도 이 물고기가 살아있대요. 이렇게 살아있는데 죽어 있는 것처럼 보이는 거예요. И есть такой вид рыб, вроде бы он живет внутри песка, без воды, но вроде бы кажется снаружи, что он мертв, но он живой. 근데 거기다 이제 물만 이렇게 딱 붙잖아요. 그럼 이게 바로 움직이는 거예요. И если дать ему немножко воды, и эта рыба начинает двигаться. 근데 이게 죽어 있는 것 같이 이렇게 집어던져도 막대기 같아요. 그런데 물만 딱 넣으니까 허파가 막 움직이기 시작해요. Вроде бы это мертвая рыба, но если дать ему воду, она начинает двигаться. 그 물고기 안에는요, 자기 스스로 에너지를 저장하고 스스로 내부에 산소를 모아놓고 그걸 가지고 사용한대요. У этой рыбы есть такая функция внутри, что она и без воды как бы может прожить. 가뭄을 오랫동안 버틸 수 있는 그런 재능이 있는 거죠. 그 물고기가. И это такой вид рыб, который имеет такую функцию, что она может 그러니까 некоторое 물고기 время 물속에 без 산단 말도 воды жить. 어떤 면에서 안 맞아요. 물 밖에서도 살아요. В какой-то степени мы не можем сказать, что рыба живет только в воде, потому что есть такой 물 вид 싹 рыб, 부으면 이제 которые живут 그때부터 и без 움직이기 воды. 시작하는 거죠. И когда даешь этой рыбе воду, она начинает сразу двигаться. 그게요. 우리가 생명이 딱 들어가면은 살아난다는 확신이 있어야 돼요. И мы должны иметь такую уверенность, если слово войдет в человека, то он оживет. 저 마른 막대기 같은 그잖아요. 그 에스겔서에 나오잖아요. 다 해골 같은데 거기에 하나님의 말씀을 태어났더니 군대가 돼요. 이런 확신이 있어야 된다니까. И как книга Иезекииля написано, все вроде бы как сухие кости, но если войдет Божье Слово, то все оживают. 그러니까 여러분 이렇게 부신자 보면 이거 완전 폐허인데
이거 거의 죽어 있는 건데 그러나 여기다 복음만 넣어주면 바로 숨 쉬겠구나 이런 확신이 있어야 돼요. И вы должны иметь такую уверенность, что если передать неверующему человеку слово, вроде бы она кажется мертвым, но если 그거 내 слово 영상으로 пойдет, то она 보여주면 되게 живет. 실감 날 텐데 내가 보니까 완전히 무슨 뭐 북어 같아 북어. 근데 물 딱 보니까요 그게 움직이기 시작해. Я хочу вам показать эту рыбу через видео, но я хочу, чтобы вы сами увидели это. 썩지도 않는데 그게. И говорится, что эта рыба может и без воды жить. 그 안에서 계속 신진대사를 하기 때문에. Потому что у этой рыбы есть внутри функция, которая может и без воды жить. 이제 물이 들어가면 이제 막 살아나는 거예요. И если когда даешь ему воду, он начинает 지금 이 двигаться. 불신자들은요 지금 이렇게 폐와같이 가만히 있는 거예요. И неверующие люди тоже как эта рыба, получается, как мертвые 여러분이 вроде 가서 бы. 복음의 물을 딱 한 방울 떨어뜨리면 탁탁탁탁 뛰는 거죠. Вы должны пойти и передать им такую воду, как Евангелие, и они будут начинать двигаться. 그 확신을 가지고 있어라. И говорится, что имейте такую уверенность. 그때부터 그 사람을 그걸 하는 사람을 파수꾼이라고 합니다. И на человека, который вот такое дело делает, мы говорим страж. 이게 이 전도의 망대는 이 확신이 없는데 어떻게 전도합니까? Как вы будете проповедовать, если у вас нет уверенности? 전도하라고 하면 안 돼요, 사람 안 돼요. 뭐 이러고 있거든요. В основном вы говорите, ой, пастор, не получится. 너무나 확신은 큰, 너무나 믿음이 좋은 불신앙을 하나 가지고 있는 거예요. Вы имеете такую хорошую веру, которая называется неверие. 뭐 이러면 세상 다른 사람 다 저 사람 Что вы говорите, что даже если другой, но этому человеку нельзя. 저 인간은 절대 안 돼. Что этот человек никогда не поверит. 사도 바울이 그렇게 만약에 사울일 때 Апостол Павел, когда еще был Савлом, он говорил так. 다른 인간은 다 바뀌어 저 인간은 안 바뀌어. Он сказал так, что вот этот человек изменится, но этот человек никогда не изменится. 안 바뀌면 안 바뀝니다. Человек изменится. 그게 전도 망대예요. И это и есть сторожевая башня проповедования. 복음의 능력을 믿어라. И верьте в силу Евангелия. 여러분 복음의 능력을 Верьте в силу Евангелия. 복음이 들어가면 다 살아낸다. И если войдет Евангелие, то все живет. 그거를 가지고 И имея это, вы должны молиться. 그러니까 그 시간표를 우리가 모를 뿐이지 Мы просто не знаем расписание, но мы умеем молиться. 하나님 저 현장에 반드시 하나님의 나라가 세워질 것은 확신합니다. Бог, я уверен в том, что на этом местодействии обязательно поставится сторожевая башня. 그거부터 돼야 돼요. И нужно, чтобы это у вас получалось. 자, 그러려면 이제 첫 번째입니다. 우리가 뭘 놓고 기도해야 되냐? И если так, во-первых, что мы из-за чего мы должны молиться? 지금도 여러분 다락방을 놓고 기도해요. Молитесь за горницу. 그러니까 다락방을 하기 전에 다락방에 대한 확신을 가지고 기도해야 돼요. До начала горницы вы должны молиться с уверенностью горницы. 여러분 다 다락방 할 수 있다니까요. Потому что вы все умеете вести горницу. 다락방이 다른 게 아니에요. Горница это не что-то другое. 생명의 말씀을 전달하는 게 다락방이에요. Горница это когда вы передаете слово, которое 누구한테요? живое. 죽어가는 Кому? 사람한테. Человек, который умирает. 그걸 하라니까요. Мы же говорим, делайте. 일단 여러분 주변에 복음을 모르는 사람 다 죽어가고 있다고 봐요. И в окружении людей, которые не знают Евангелие, вы можете посмотреть, что все они сейчас умирают. 겉은 멀쩡한데 속은 다 죽었단 말이에요. Вроде бы снаружи они нормально, но внутри они уже погибают. 때깔만 좋지 잘 먹고 잘 살아서 속은 다 죽은 거예요. Вроде бы они хорошо питаются, одеваются, но внутри они мертвы. 껍데기 보고 속지 말아라. И поэтому мы говорим, не обманывайтесь, смотря только снаружи. 페라리 타고 있는 죽은 송장이에요. И это один человек, который катается на Феррари, на самом деле 60평 아파트 살고 있는 죽은 송장이에요. человек, который живет в 60 квадратах в доме, но умирает внутри. 대단한 정치가인데 죽은 송장이에요. Политик очень знаменитый, но внутри он мертв. 아니 구보로 섬에 있는 그 총독 보세요. Посмотрите на того губернатора. на 무당한 горе. 때 꼼짝 못하고 죽어 있는 송장이에요. Он шел всегда к шаману, потому что внутри он 거기에 был мертв. 복음을 전합니다. И он передал туда Евангелие. 그 다락방에 대한 확신이 있어야 돼요. И вы должны иметь уверенность, касаемо 지금부터 Бога. 여러분 우리의 가정이 복음 전하는 센터가 되겠다. И начинаю сейчас подумать так, что моя семья тот центр, где будет передаваться Евангелие. 자, 뭐 우리 손한 그래, 나는 이제 다락방 하겠다는 사람 손 한번 Поднимите 들어주세요. руки те, которые сейчас будут теперь вести горницу. 아, 손을 안 드는 사람은 뭐예요? 손이 없어요? А люди, которые не поднимают 발을 руки, 들려고 у вас что, 할까? 두 다리 нет 들려고. рук? Или вы сейчас ноги будете поднимать? 지금부터 여러분이 있는 현장에서 생명의 말씀을 전달하기 바랍니다. Начиная сейчас, я желаю, где бы вы ни находились, передавайте слово, которое живое. 근데 이제 이걸 하라고 했더니 제일 많이 질문하는 게 뭐냐면 그 사람이 나 싫어하면 어떻게 해요 하더라고. Но в основном мне задают такой вопрос. А после горницы, а что если человек будет меня не любить теперь? 그걸 뭐라고 하냐면 할렐루야. 아멘. 그러니까 이게 우리가 이제 전달하라고 그러면 제일 먼저 하는 얘기야. 저 사람이 안 받아 나하고 사이가 틀어지면 어떡하냐. 참
걱정도 팔자예요. 그 걱정할 필요 없어요, 그거. Меня спрашивают, так переживают. Пастор, а что, если они не поверят мне? 진정성이 중요합니다. Важна ваша искренность. 자, 여러분 보세요. 내가 이 Посмотрите. 사람한테 신앙 얘기해가지고 교회 꼬셔가지고 뭐 좀 이렇게 동기가 있잖아요. 그럼 반드시 문제가 돼요. Если у вас есть мотивация этого человека каким-то обманутым 사람이라는 способом 게 привести в церковь, 동기를 숨기지만 то так нельзя. 동기 드러나거든요. Если вы будете со скрытой мотивацией человека приводить в церковь, то это все выйдет 이 наружу. 사람 내 교회 데리고 가지고 사람들한테 인정 좀 받고 인기 좀 받아. 그 동기거든요. 그렇게 전도하죠. 그럼 그 사람은 자기는 한 수단이 되기 때문에 그 사람 굉장히 싫어합니다. И этот человек будет вас не любить, конечно, если вы сделаете его каким-то инструментом, чтобы в церкви получить какое-то признание от 동기 людей. 가지고 하면은 거의 실패해요. Если вы будете иметь какие-то скрытые мотивации это вести, 그 то это 영혼 будет проигрыш. 자체를 안타까운 마음으로 나 이 사람을 살려 도와야 되겠다. 이 사람에게 이 생명의 말씀을 넣어줘야 돼. 그렇게 했는데 안 받는다. 그렇다고 여러분을 싫어할 수는 없어. 그냥 이 사람이 나를 참 귀하게 생각하고 이걸 하려고 했는데 내가 안 믿어질 뿐이지. 고맙게 느낄 뿐이지 싫어하진 않아요. И если вы искренне будете передавать этому человеку Евангелие, то этот человек не будет вас не любить, а он наоборот будет вам благодарить. 이상한 동기 가지고 뭐 사람들한테 좀 인정받고 뭐 교회에서 좀 이렇게 사람들한테 좀 시선 좀 받고 이런 동기 가지고 하니까 안 되지. 그냥 그 영혼 자체를 안타까워서 해보세요. 싫어할 사람이 아무도 없다니까요. Нет ни одного человека, который будет не любить вас из-за того, что вы его искренне хотите спасти, а не потому, что вы имеете какие-то 아니 скрытые 자기를 мотивации. 위해서 해준다는데 그 싫어하겠습니까? 도리어 고마워하지. Кто будет вас не любить, если вы ради него будете как-то стараться? 그 사람이 이럴 수 있어요. 근데 좀 불편해. 나는 지금은 뭐 생각 없어. 그렇게 해서 사이 나빠지지 않아요. 그럼 알았어. 그러고 안 하면 되거든요. 다음 시간표 보면 되는 건데 난 불편하니까 나한테는 아직 얘기하지 마. 그래도 계속 한다. 그러면 사이가 안 좋아지지. Конечно, у вас будет плохое отношение, если этот человек вам говорит, не говори, а вы будете без конца 그렇게 говорить. 무식하게 하는 사람은 없잖아요. 여러분 중에 그런 사람은 없잖아. Среди вас же нет таких людей, которые так 그렇게 делают. 매너 없는 사람은 없잖아요. И нет же такого человека, у которого нету манеры. 딱 들어봐가지고 불편해한다고 알았어. 그러면 그것만 해도 돼요. 그러면 그 다음 시간표 보면 됩니다. Если этот человек не хочет слушать, вы, пожалуйста, посмотрите уже другое расписание. 또 어떤 경우는 그냥 한번 해봐 그러게 해요. 안 믿을 수도 있어요. 그러나 했죠. 한 번 들었다는 것이 그만큼 응답입니다. Но ответ в том, что этот человек один раз хотя бы услышал. 그러니까 전도는 손해가 하나도 없다니까요. И поэтому говорится, что у проповедования нету никакого... 진짜 이게 쓸데없는 걱정, 쓸데없는 상상을 해가지고 못한단 말이에요. И вы говорите, я не могу, потому что вы думаете, о чем 또 попало. 하나 두 번째 뭐냐면 잘해야 된다는 생각하고 있어요. И во-вторых, люди думают, что нужно хорошо 잘하는 делать. 데를 얼마나 잘하겠어요. Если хорошо, насколько вы хорошо 그럼 можете? 잘하는 건 뭡니까 기준이? А критерий делать хорошо это 또 как? 못하는 건 또 기준이 뭐예요? А то, что я не могу, критерий это как? 여러분은 글을 다 읽잖아요. Вы же все умеете читать. 글 모르는 분 있어요? Есть человек, который не умеет читать среди вас? 참 우리나라 문맹률 없는 게 진짜 세계복음하기 딱 좋아요. И наша страна очень хорошая для 여기 있는 евангелизации 거 못 всего 읽는 мира. 사람 Есть человек, который не умеет читать. 다 읽을 줄 알아요. Все умеют читать. 여기에 또 순서까지 써놨어. 1, 2, Здесь 3, 4 даже по 이렇게. пунктам написано 1, 2, 3, 이 4, 순서를 5. 모르겠다는 사람. Человек, который не знает пункты. 순서도 다 하네. Тоже даже по пунктам написано. 이대로 이렇게 보여줘가면서 그럼 또 показывайте. 이걸 보여줘야 되네 말해줘야 돼. Есть люди, которые говорят, нужно показывать или нет. 보여주세요. 보여주면 покажите ему. 서로 좋아요. И ему тоже понравится. 이걸 뭐 너 내 꼭 다 외워서 해야 된다. 왜 뭐 이렇게 외우는 걸 이렇게 좋아하세요? Зачем вы 외우지 стараетесь 마세요. все 그냥 서로 выучивать? 한 장씩 서로 주고 내가 읽으세요. 이렇게 Не 성경 нужно прям выучивать, 펼쳐놓고. а раздайте этому человеку тоже лист и вместе читайте это слово. 중요한 건 내용을 전달하는 것이지 내가 암기 실력을 좀 뽐내는 겁니까? Самое важное передать содержание, а не то, что я буду показывать, как я выучил хорошо. 그리고 애화 애화 넣지 ма세요. И не нужно сюда примеры какие-то приводить. 들어봐야 다 하고 나면 괜히 했지 않아 싶은 애화 늘 것도 없어요. Вы все равно сами будете жалеть после того, как скажете это путь спасения. 그냥 성경 말씀 가지고 하세요. Передавайте слово, имея только библейское слово. 그러면 다 할 수 있잖아요. И вы же все можете. 그러면 이거를 한 번만 하면 그다음에 어떻게 또 하세요. И прочитали, еще раз читайте. 이거 내 생각에는 한 50번 들어야 이해할 거. Мне кажется, это путь спасения нужно 50 раз прочитать, только так человек может понять. 여러분도 수도 없이 들었지만 이거 하라면 잘 못하잖아요. 100번도 더 듣게 들었는데 그 사람은 오죽하겠어요. 몇 번 해요 그냥. Вы же тоже 100 раз слушали и не понимали, а этот человек как с первого раза поймет? 뭘 또 한 번 했다고 그 다음에는 하면 다른 거에 뭘 다른 겁니까? 그대로 하세요 그냥. Просто каждый раз одно и то же передавайте. 그래도
못 알아들어요. все равно этот человек нелегко будет 그 다음에 понимать 오면 ему. 또 처음 듣는다고 그래요. Во второй раз он будет опять в чувстве, что как будто он первый раз слушает вас. 그런 거예요 이게. И это и есть такое путь спасения. 이게 하나님이 알게 해야 깨닫는 И 거지. это только Бог дает познавать. 그 여러분을 위해서 하나님께서 다 망각의 능력을 줘가지고 하고 나도 또 망각하고 해줘도 또 망각하고 계속해도 돼요. И Бог ради вас это все сделал. 어느 날 알았다 그렇게 나올 때 И 있어요. в один день человек скажет, я теперь понял. 야, 네가 뭔지 알겠다 이렇게 할 때 있어요. Он скажет, я понял, о чем 그때 это. 되면요 하고 싶은 메시지가 넘쳐나요. И именно тогда у вас будет много слов, которые вы хотите сказать. 이제부터 막 들은 게 많잖아요. 그럼 그 사람이 질문을 할 거 아니 이건 뭐지 그럼 내가 아는 게 많으니까 그때부터 선별해서 막 얘기하면 끝도 안 나고 나와요. 밤을 새도 나와요. И этот человек будет вам вопросы задавать и будете говорить, делиться о том, что вы до этого времени как бы слушали. 그게 절제해야 될 만큼 И до того момента. 여러분 그동안 들은 게요. 그게 의외로 다 어딘가 저장돼 있어요 지금. И то, что вы до этого времени слово слушали, у вас оно сохранено где-то. 뚜껑만 열어놓으면 막 나와 이제. Если вам будут задаваться вопросы, сами того не понимая, оно будет у вас выходить. 걱정하지 말아라. И не переживайте. 아멘. Аминь. 그래서 다락방에 대해서 두려워하지 마세요. И поэтому касаемо горницы, не боитесь. 우리 가정에 누가 왔다. 그러면 우리 가정에 그냥 밥을 먹으러 보냈겠어요 하나님이. Если в нашу семью кто-то гость пришел, разве он его привел, чтобы покормили его? 아니 내가 복음 가진 집에 손님이 왔어요. 그러면은 전도자잖아요. 그러면 이 사람이 복음을 들을 시간표일까 아닐까? 잘 한번 지켜보세요. И если в дом благовестника пришел новый гость, подумайте, послал ли его Бог, чтобы я передал ему Евангелие? 이제 가장 좋은 방법은 뭐냐면 나 이번 주 주일날 이런 말씀 들었는데 너무 은혜가 되더라고요. 그냥 자기 은혜 받은 얘기 그냥 하세요. Самый лучший способ это делиться со своей благодатью, то, что вы на это воскресенье богослужение получили. 밥 먹으면서 얘기하고 커피 마시면서 얘기할 수 있잖아요. 그러면 상대방이 반응이 두 개가 나와요. И пейте чай и разговаривайте. И у этого человека будет две реакции. 뭐 저런 얘기하지. 그래요. 그러면 그만하세요. 그냥 И первый человек скажет, чем он говорит, тогда не говорите. 거기서 그냥 멈추면 돼요. Вы можете просто остановиться на этом 그냥 моменте. 그랬다고. 그러고서 그냥. Просто поменяйте тему. 근데 듣는데 반응이 있어. 그랬어? 그래서 그러면 이제 계속 하는 거예요 이제. Но второй человек имеет такую хорошую положительную реакцию, тогда вы продолжаете проводить 그러면서 с 이제 ним форум. 물고기는 물에서 이렇게 나가는 거예요. И вы будете говорить, поэтому рыба должна жить в 그러니까 воде, будете 자연스럽게 говорить. 이렇게. Как обычно. 그러니까 어려운 게 없다니까요. И нету ничего 그러니까 тяжелого. 상대방이 어떻게 반응하는지를 슬쩍 떠보는 거는 해봐야죠. Но вы должны проверить, какую сейчас реакцию имеет этот человек. 그냥 뭐 너무 부담스럽게 자 앉아봐 내가 너한테 할 게 있어 이러지 말고 그냥 Не нужно 이렇게 내가 이번 교회 갔는데 내가 이런 말씀도 내가 왜 이렇게 내 가슴이 떨리든지 뭐 우리가 그럼 상대가 뭔 얘긴데 그러면 이제 그 사람 관심이 있는 거예요. 그때 쫙 풀어가면 돼요. И не нужно этого человека заставлять, чтобы он сел и вас слушал. 요 정도 요령은 있지 않아요? И даже сейчас у нас есть такие люди. 요 정도 요령도 없으면 아이고 어떻게 지금까지 살았나 몰라. И я не знаю, как вы так живете, если так. 그러니까 이렇게 다락방을 하라고요. И в этом году нужно такую горницу вести. 아멘. Аминь. 그리고 만약에 여러분 중에 주변에 어려운 사람 있잖아요. 그럼 처음에는 육신적인 거 도움이 필요하 도와주세요 좀. Если среди вас в окружении есть люди, которые сейчас как-то о чем-то переживают, помогите ему. 이유는 나와 관계를 맺기 위한 거예요. Причина, чтобы поладить с ним взаимоотношения. 계속 도와주라는 얘기가 아니고요. Это не то, что 좋은 каждый раз вы 관계를 должны ему 맺는 помогать, 거예요. а сделать хорошие отношения. 기름칠하는 거지 일종의 기름칠하는 거지. 관계 기름칠을 하는 거예요. Получается, нужно, пока вы ему помогаете, взаимоотношения построить. 밥도 좀 한번 이렇게 사주고 그래야지 매일 얻어먹고 그런데 메시지 안 됩니다. 좀 사줘야 이게 메시지도 되지. Один раз, да, купить ему еду, не каждый раз. 그 정도 되면은 내가 사주는 밥을 얻어먹었다. 그 사람은 일단 나한테 미안한 게 있는 거예요. Да, получается, я ему купил еду, а он покушал за мой счет, у него будет... 싫어도 내가 뭐라고 чувство. 얘기하면 들어야 돼. 얻어먹은 게 있어서. Потому что я же его покормил, он же должен 아니, теперь меня 그러면서 слушать. 메시지를 쓱 흘려보내는 거예요. И вы потом будете передавать ему слово. 그 은혜 받아보세요. Попробуйте. 그러면 몇 배가 돼서 나한테 돌아와요. И все это мне вернется. 오늘부터 내 밥 샀기 이렇게 나온다니까. И этот человек скажет, сегодняшний день я буду тебе покупать, скажет. 그러니까 이 다락방에 대한 확신 여러분이 가지시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели уверенность касаемо горницы. 이게 전도의 망대의 시작이 И 됩니다. это и есть начало проповедования сторожевой башни. 그러면 당연히요 만남이 이어져요. И, конечно, после этого у вас теперь будет постоянная 신기하게 встреча. 하나님은 또 다른 만남, 또 다른 만남의 문을 열어 가시는 거예요. И, как ни странно, Господь будет вам открывать новые двери для встреч. 그래서 우리의 전도는요 아주 낯선 데 가서
빌립이 사마리아 가고 빌립이 에디오피아 내시 만나 이런 식으로 되는 경우는 많지 않습니다. И очень много таких случаев, как Филипп встретил 그것도 евнуха 빌립도 Эфиопии. 나름대로 다 계산하고 간 게 사마리아지요. Филипп, конечно, тоже пошел в Самарию. 뭐 술 먹고 가다 보니까 사마리아 간 게 아니라니까. Он туда, в Самарию, попал не каким-то пьяным образом. 에디오피아 내시가 이렇게 사람이 움직이는 그 선 보고 간 거지. Он видел, заблаговременно узнав там, 근데 увидев 그렇게 евнуха 하는 из 경우는 흔치 Эфиопии. 않고요. 대개가 만남 다음에 문이 열리는 거예요. Но бывает, что после встречи открывается еще другая встреча. 그래서 여러분 지금 만나고 있는 분들을 잘 보세요. И хорошо посмотрите сейчас на 그 тех людей, 사람 которые 뒤에 вы 또 다른 встречаетесь. 문이 있다는 거. Потому что за этим человеком стоит еще другая дверь. 그거 굉장히 중요합니다. 지금 만나는 사람 뒤에 또 다른 문이 계속 연결되게 돼 И 있다니까요. очень важно знать, что за людьми, которых вы сейчас встречаетесь, за ними еще другая дверь стоит. 그 어떤 목사님 그런 포럼 한번 한 적이 있었어요. И есть какой-то пастор, который проводил такой форум. 우연히 경로당에 갔는데 그 어머님 보러 갔는데 거기 할아버지 한 분이 혼자 앉아 있더래요. И он пошел в село увидеть свою маму, бабушку, и там сидел рядом с ней дедушка. 그러니까 이제 그 이렇게 가서 인사했더니 그 다음에 우리 마을에 목사님 오셨다고 막 그렇게 얘기한 거예요. И он поздоровался, а этот дедушка его приветствовал, что вот пастор к нам пришел. 근데 그 할아버지가 그러더래요. 에휴 목사요. 아이고 나 목사한테 내가 옛날에 사기당해서 막 그러면서 막 자기를 욕하더래요. А бабушка похвалила своего сына, а дедушка устранно сказала, что это за пастор, я раньше меня пастор обманул. 그래서 이 목사님이요, 그러셨냐고 할아버지, 죄송하다고, 그럼 제가 대신 사과드린다고, 그리고 가가지고 먹을 거 사다가 막 드렸대요. И этот пастор, говорится, извинялся за того пастора, которым был этот дедушка обмануть, и наоборот купил ему 근데 еду 할아버지가 домой. 그래요. 아이고 사기치는 목사만 있는 줄 알았더니 이런 목사도 다 있네. 그러면서 이제 고맙다고 하면서 먹더래요. И этот дедушка начал благодарности принимать пищу и говорит, оказывается, есть и такой добрый пастор. 그러면서 할아버지가 묻더래요. 근데 목사 선생은 무슨 일 하나 그렇게 묻더래요. И тогда этот дедушка спросил, а пастора они что делают? 제가 복음 전하는 사람입니다. 했더니 그 복음이 뭐예요? 그러더래요. 그래서 할아버지한테 복음을 설명했대요. И дедушка спросил, и пастор сказал, пастора те, которые проповедуют, и этот дедушка спросил, а что такое Евангелие? 이 할아버지가 이렇게 듣더니 그러더래요. 이거 우리 아들이 들어야 되겠다고. 우리 아들 좀 만나자고. 가봤대요. И этот дедушка сказал, тогда я хочу, чтобы вы встретились с моим сыном. И этот пастор пошел встретиться с сыном этой дедушки. 그 아들이요. 그 도시에서 유명한 의사들이에요. А говорится, что его сын дедушки очень знаменитый врач. 아주 효자들이에요. И такой хороший. 아버지가 근데 이 목사님 만나가지고 내가 진짜 너 생각나더라. 한번 들어봐라. 그리고 아버지가 옆에 앉아가지고 들어봐라. 내가 들었던 것도 한번 들어봐. 그 의사가 일하던 거 잠깐 손 놓고 목사님 얘기해봐라. 복음 전했대요. И говорится, что этот дедушка привел к своему сыну этого пастора, чтобы он передал ему Евангелие, и этот врач слушал его. 그 의사가 그러더래요. 목사님 내가 그 고민하던 거였다고 이게 너무 감사하다고 그 영접하고 그것도 자기 집에 좀 와달라고 갔더니 뭐 부인 뭐 아들 딸 뭐 할머니 뭐 계속 문이 열리더라고요. И получается, этот врач принял Иисуса Христа в свое сердце, стал верующим и привел домой уже пастора к своей семье. 목사 선생님 뭐 하냐고 하는 그 할아버지가 그 뒤에 많은 문이 쫙 있었던 거예요. Получается, через этого дедушки открылись двери, которому просто у пастора спросил, а что делает пастор? 하나님은 만남의 문을 쫙 열고. И Бог открывает двери для встреч. 그때 거기서 누가 나오냐? 제자가 나오는 거예요. И кто тогда выходит? Ученик. 여러분 그래서 하나님은 우리가 가장 먼저 뭐냐? 전도의 망대. И поэтому Бог от нас желает сторожевой башни проповедования. 아무리 흑암이 역사할지라도 이 복음이 증거되면 그 하나님 나라가 임한다는 확신을 가져야 돼요. Нужно иметь уверенность, даже если на этом месте полно темных сил, но возможно, чтобы снизошло Божие Царство. 어떤 그 방해를 하고 어떤 반대자를 하더라도 복음이 들어가면 변한다는 거 확신이 있어야 돼요. Вы должны иметь уверенность, что кто бы вам не мешал говорить об Евангелии, но если войдет в Евангелие, то все изменится. 복음은 그렇게 위대한 겁니다. И Евангелие, она настолько такая великая вещь. 복음은 용광로보다 더 모든 걸 녹일 수 있는 힘이 있는 거예요. И потому что у Евангелия есть всякая сила. 이것을 내가 확신하라는 거예요. И говорится, что я должен иметь в этом уверенность. 이게 전도의 망대를 갖는 겁니다. И это и есть построить сторожевую башню для 그래서 빛을 проповедования. 비치는 그 사람이 이제 파수꾼이죠. И человек, который светит этим светом, является стражем. 이런 확신도 없이 뭐 하려고 하니까 그냥 일스러운 거지. И без такой даже уверенности вы хотите проповедовать, а что тогда будет получаться? 모든 게 다 막 힘들고 이게 될까? 그 쓸데없는 고민 속에 빠지는 거예요. И если все для вас будет казаться тяжелым, вы будете впадать в такие ненужные неверия. 어마어마한 생명 살릴 수 있는 사람인데
이게 막 되겠나 이러고 있으니까 뭐 한마디도 못 하는 거죠. И вы человек, который имеет большую силу, но вы будете говорить, я ничего не умею, и поэтому ничего не получается. 바울이 그랬잖아요. 종교는 지식은 네 입을 막는다. И Павел же сам говорит, что религия, она сама закрывает уста человека. 세상 잡다한 지식 많이 가지고 뭘 하려면요. 입이 안 열려요. Если иметь все знания твоего мира, то уста наши не будут открываться. 복음의 능력을 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили в силу Евангелия. 여러분은 할 수 있는 사람들이에요. И потому что вы те люди, которые могут. 하나님은 여러분에게 빛을 줬잖아요. Боже вам дал свет. 여러분이 기도하고 나가보세요. Попробуйте помолиться и выйти. 반드시 현장은 변하게 돼 있습니다. Обязательно места действия изменятся. 자, 이거를 가지고 모든 족속에게 가는 거예요. И имея это, нужно идти ко всему народу. 언어가 문제가 아니에요. Проблема не в языке. 인종도 문제 안 돼요. И проблема не в нации. 문화도 문제 안 돼요. И проблема не в культуре. 어떤 상관 없어. 아무 장애물이 없어요. Нету никакой разницы, чтобы мешало. 여러분 생각해 보세요. 그 바벨탑에 있을 때는 복음 없이 언어를 통일시켜 놓으니까 그 재앙이었지만 복음 안에서는요. 언어가 다 달라도 모든 사람을 다 하나로 만들 수 있고 살릴 수 있어요. Попробуйте подумать, что через события Вавилонской башни все люди разделились на разные языки, но внутри Евангелия, даже если разный язык, можно стать одним. 만민에게 가는 겁니다. И нужно идти ко всему народу. 땅 끝까지는 갈 수 있는 거예요. И мы люди, которые могут дойти до края земли. 이 복음의 능력은 모든 곳을 다 살릴 수 있다. Потому что эта сила Евангелия может оживить все места. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 우리 복음으로 모든 현장을 살리는 전도자의 축복, 파수꾼의 축복을 누리게 하옵소서. И Господь, дай нам, имея эту силу Евангелия, наслаждаться силой стража башни. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.